Это установочный текст. Сейчас. Установочный текст. Он называется «Мед». Мне мама в детстве выколола глазки. Теперь я вижу многое нечетко в необычных ракурсах. К примеру, вижу искажение отраженное свое, убийственно смешное, на отшлифованных за много лет до антрацитовой зеркальности, некрупного помола, мыслями и помыслами, грубыми моими, внутренних стенках моего черепа просторного. Я также вижу, как безглазый череп перезрелый мой качается на стебле костяном, увитый проводами, диким виноградом, кровеносными сосудами, кровь рыжим кружевом топорщится, погрец и золото меня как будто одевая. В густых сплетенных ребрах солнце скачет белкой и какие-то себе орехи заготовила. Днем солнышко, как белка в колесе, перебирает цифры скрюченными лапами. А вечером луна, как колесо в побелке, обновляет млечный путь, а ночью колесом раздавленная белка в колее бесследной биодеградации своей нетерпеливо дожидается. Я вижу пред рассветом удушливую зелень, заколдованную, теплую. В ней ничего не видно, только светлячки, и слышно воркование добрых демонов, и тонет солнечное сердце в изумрудной темноте, животные дремучие, что-то легкое, какой-то пузырек всплывает, достигая головы, лопается в точку, превратившись в тучку странную небесную. Но это просто тополиный винни-пух на липовой ноге. Он в женском платье, одноглазый, лезет вверх по костяному ясеню. Он погружает огненную лапу в деревянный мрак дупла. Сухой, рассыпчатый, еловый, липкий мед поэзии горит, дымит, пиит, поет в груди моей пустой, и дым убийственно смешной в чреве сладок и приятен мне. Я, как стоял, ложусь к себе под ноги в мятных и сырых спросонок сапогах и засыпаю. И когда я вижу сны, то я их вижу в невозможных ракурсах. Ведь мама мне когда-то выколола глазки, вследствие чего физически, технически я инвалид и быстро устаю, когда только что увиденном рассказываю. Мне надо выпить или выспаться. Я на второй перинатальной раненой ноге. Ранние сумерки, выдержка 100, смирение 5,6. За туманом и за запахом горького миндаля, через кровь, пот, пьянство, картонобесие, сияние тварное, сияние сортировочное, все проходит, и я, как бы лающая на все проходящее маленькая собачка. Я лилия, поставленная в коньяк, проигравший сегодня покупает себе выпивку. По сверхплоскому телевизору лица моего визави идет какая-то червячная передача. Знаешь что, дорогой, давай просто съешь свое сердце. Скажи, пожалуйста, я что сейчас делаю? Все еще у себя внутри, вдоль полухающей линии между вчерашним желудком и сегодняшней печенью, между вчерашним сердцем и сегодняшней головой, между вчера и сегодня на белом коне в королевском доспехе с лунным серпом в левой руке, сам весь белый в зыбкой огромной десятке, я скачу через дым и туман. В 10 утра я выхожу из себя. В 11:30 утра мой белый конь бьет и съедает черного слона, и я, белый король, торжествую. Я в комнате моего белого сына играю в шахматы. Белые пешки смеются, черные плачут пешки. Огненные шахматы, дымовые шашки, белая королева смотрит на нас. Без 17 час белый король стрижет ногти на левой руке. Черный корабль из ногтей, раковина, корабль из ногтей, сливное отверстие, думает белый король, черный корабль, черная ладья угрожает белому кораблю, множество черных фигур угрожает ему и всему, страх наполняет страхом всю мою жизнь, я боюсь испугаться, бояться до смерти умереть. В 9 вечера я все еще трезв, как цикло. Наша квартира уменьшествляется теми мышами, чьим шелоямочки убольшествляются нами.
Нашим котам не довыловить наших мышей, молись же чеширскому котомолитвеннику о душе твоей, чтобы от тебя осталась хотя бы улыбка. От улыбка станет всем мышей, от улыбки перестанет плакать дождик самый мокрый, от суховатой улыбки дождик всего живой пересохнет. Вот ты улыбишься, а ведь больше дождя не будет. Плач в глазах плачущего, плач или высохни, пшел или сдохни, печаль или плачеба, пчелы и женщина жжет или лижет. Жжение